Здравствуйте. Здорово. Здорово. Как у вот тебя дела? Да хорошо. У тебя да как? хорошо. У тебя как? Да потихоньку. Откуда сам? Откуда сам? Якутия. Ничего, что я на «ты»? Якут? Ничего, что я на «ты»? Якут? Ничего страшного. Ты якут? Ты что якут? Хорошо? Я? Нет, я русский. А давно живешь Якутия? А давно живешь в Якутии? Всю жизнь. Как там у вас? как там у вас? Холодно. Аймякон, вот это все, да? Аймякон, вот это все, да. Нет, я в Ленском районе, это южнее, здесь потеплее маленько. Здесь не бывает температуры свыше, ну, 55 градусов. Ниже 55. Ниже 55. Ну да, ни, ниже 50 градусов. А я из Белгорода, здесь и 50 не бывает, здесь и 20 редко бывает. Я знаю, у меня матушка живет в Кемеровской области, там тоже у них всю зиму тепло. Ну Кемеровская область это Сибирь все-таки. Все ну Сибирь, да, там и снег, и все у них есть, но все же у них и в декабре снег, и дождь идет, в январе дождь идет. Так у нас морозы бывают. Так редко, у нас морозы редко, бывают. Редко. Это, редко, это, редко, редко, это же вообще. Это же вообще. Чуть, чуть ли не самое западное, Мне, кроме тебя. Кроме у меня в Белгороде родственники, кстати, живут. Живут еще? Живут еще? Да, родственники живут, они уехали с Якутии туда, да, переехали. Жить просто, в Белгород. Повыезжали просто повыезжали из Белгорода. После начала слова. Ну, где-то через ну, где полгода через... после начала СССР стало нам прилетать, когда, она летать, вот когда они вот эту вот контрнаступательную операцию контрнаступательную провели в сентябре. А год, года, Когда у нас потом мобилизацию объявили. Многие выехали. Многие выехали. Ну, Многие выехали. Не, вот у меня родственники живут там, ага, в Белгороде. М mm. Ну, не выезжали? Ну, у нас уже... У нас снега уже сантиметров, наверное, 30 выпало. Ну, морозов еще не было. Но у нас плюс 13 на улице. У нас, плюс 13 на улице у нас в данный момент, сейчас секунду скажу, минус 18. Не, ну в данный момент может и прохладно уже Нет, вечером. А данный момент может и вечер, Да, был... у, у нас ночь село. уже. А днем было плюс 13. Ну, у нас днем минус 9-10, вот так вот. Ну, это же почти Украина, Белгород. Тут, до границы, Украина, Тут до границы ну, 40 километров. Ну да, да, да. У меня вот у жены брат там, сейчас он, он, не, он правда сейчас в Ростове, в, в госпитале лежит. Ростове еще, в Ростове еще южнее. Да, Ростове еще, в Ростове еще южнее. Но он говорит, у нас еще трава, говорит, зеленая, ага. я уже два года, говорит, снега не видел. А что он в госпитале, что случилось? А он в за 300 его. Брат родной? Брат родной? Жены, да. А, брат жены, не, не твой брат, брат. Да? А, брат жены, нет. нет. Брат, брат жены, брат жены. Доброволец? Доброволец? Нет. А, он, да, кстати, он доброволец. Дядька у меня не доброволец, его мобилизовали. А дядьки сколько лет? А дядьке сколько лет? Дядьки 42. Дядьке 42? А сколько вам дядьке лет? Дядьке 42, а сколько mm -hmm. вам лет? 29. А, да. Ну да, в принципе, а, это да. возможно. Ну да, в принципе, это возможно. Ну. А брат за что сидел жены? А брат за что сидел жены? Он не сидел. Он как? сам по Он С гражданкой пошел. пошел. Он с гражданки пошел. Да. Вот дебил. Он добровольно yeah. пошел. Идиот. Идиот. Он сам об этом сейчас говорит. Ну, теперь уже поздно говорить. Ну, теперь уже поздно говорить. Да, конечно. Ну два года уже там. Сейчас вот что он в госпитале. Сейчас домой месяца три реабилитации. А что у него тяжелое ранение? У... А что, у него тяжелое ранение? Палец оторвало на руке. Собирали. через месяц, он, через будет месяц он будет у себя в части и, и, будет, дальше и, и будет дальше воевать. Месяц реабилитации максимум. Месяц ну ему сказали, что два месяца дадут. Ну ему наверное что у него сказали, что он, на, на, 10, 10, ЛБЗ что он будет, да? на ЛБЗ не будет, да? На ЛБС. Не знаю насчет этого, честно. Ну когда кон скажу. контракт подписали, наверное каждый говорил, что будет что там поваром, в целовых частях, обеспечением. Не, насчет этого не знаю, не скажу, честно. А ты что не, не общаешься с братом? Не, почему общаюсь, ну он сам толком ничего не говорит. Все, ну, хорошо, да. все хорошо, все хорошо, все. Ну, иногда бывает стыдно говорить. Бывает Или стыдно он говорить. в заградотрядах? Или он в заградотрядах. Нет, он там на передке, конкретно уже на передке. В штурмах? штурмах? Да. По лесополкам бегает? По лесополкам бегает? Mm -hmm. Да, да, да. Странно, два года живу, вот он. Он живу это вообще Д, удивительно. Это редкость. Это очень редко. У меня дядька так же. Но он, правда, на МТЛБ, не на МТЛБ, а на БТРе. Что-то типа БТРа танкетка какая-то, он пехоту ну, MLB, возит. Мотология. Да-да-да. Ну. Вот он пехоту возит. Но ну, вот это, явно уже... ну, вот не на передке. Он на передок завозит и оттуда выезжает. Есть. А пешком, сейчас его пешком, месяц на Пешком Пешком сейчас, дня. Пехота, ходит сейчас на... пехота ходит на... на э -э ноль. Пешком. пешком. Бронетехника туда просто Бронетехника не, проезжает. Туда не проезжает. Сразу сжигают. Сразу сжигают. ну, ну это я явно не нужно. Может не быть, там в какой-то логистикой занимается, перемещение войск ну, в ближнем тылу. Это возможно, пока не, не расширился реал действия вражеских БПЛА. Но это же дело времени. Да, конечно, я все, это все понимаю. Да, да. Да родственники у тебя, однако, не блещут у меня. Я в жизни сам не Вообще, пошел. у меня... У меня, пошел. у меня получается, не, ни за какие деньги. Вообще ни за какие деньги. Если бы не присяга 20 лет назад, Нет, жизни бы не Вот честно честно сказать, повестка придет, государство призовет, я пойду. Куда? А так Куда? ни за какие деньги. Зачем? зачем? Вот Меня позвали, Вообще не же, зачем. Меня позвали, я на пенсии уже, уже был. Меня вернули в армию. Меня. По мобилизации в 22-м. Как раз в угу. Лучше бы я в тюрьму сел. Вот, вот. А ты говоришь, повестка придет. А ты ты вообще в своем уме? не, я, я, просто, за, я что? Говорю, за, за кошельки, что? За кошельки, за, московских вельмож да, да, собираешься да, пойти по войне? Не, я просто говорю, что я сам туда не ногой. Если вот меня призовут, конкретно повестка придет. Не, я тебе еще раз говорю, там мне, я пришла, уже мне пришла не повестка. Дядьке твоему пришла повестка. Твоему пришло, и, что, да? и что он рад этому? И он рад что Нет. Вообще не рад. Он говорит, а куда ж ты что оторвал, а вспомни домой. Вспомни Евгения Викторовича Пригожина. Помнишь, Викторовича Пригожина? помнишь Викторовича такого? Помнишь такого? Угу. Помню. Он повоевал, повоевал достаточно долго, поваевал, кроваво. Достаточно долго. Да. А потом вдруг понял, где враг. Ты пропал. Соєняйся. Соєдинись назад. Ми не закончили з тобою роботу. Жена дзвонить, мабуть, Увидела на Ютубі нашу трансляцію. Скоріше за все. Та звісно бреше, козак. Але наше завдання не слухати, що воно бреше, а допитувати. Так, друзі, я на всяк випадок нагадаю, вперше за майже три години стріму, що було б непогано і каналу допомагати, це зовсім не зайва. І ви це робите, і за що я вам дуже вдячний. Але це зовсім не зайве. Бо якось треба, щоб ефективно допомагати війську, треба щось іноді їсти. Я не часто їм, не часто брехати не стану, раз на день їм. Кожен день, але раз на день. Korzeni w każdym żartcy jest dоля żartu.